6 апреля. Готовы на отгрузку вальцы электромеханические, трехволковые, со 110 валами. Винтовой подъем. Также дополнительно установлены упоры для проката конуса. Вот они перемещаются. Здесь на подшипниках они сделаны. И вот они перемещаются. Выставили под размер конуса. И также сделан в щеке упор из подшипника. Верхний вал откидывается в сторону. Здесь такая... Верхний вал вниз не падает. Ну вот здесь сейчас не мешаются ему эти. Упор